Привет! Я Юля Сайфан, художница. Продолжаю переводить эту книгу «Как улучшить живопись с помощью тона». Третья часть книги «Тон и свет». Я ее разделила на две части. В предыдущем видео первая, сегодня вторая часть. В данном развороте вверху слева работа называется «Вечерние оттенки». Роберт Франк, пастель. При первом взгляде на этот пейзаж мы видим центральную форму ярко-желтого цвета, работа контраста. Сумерки в каньоне, Сьюзан Шаттер, акварель. И эта картина изображает определенный момент времени в Гранд-каньоне. Если бы художница написала это всего на несколько часов раньше или на несколько часов позже, сцена показалась бы совершенно другой из-за изменения освещения. Работа называется «Веревка для белья». Автор Стивен Скотт Янг, акварель. Лучший способ по-настоящему увидеть тон, как построена композиция, перевернуть ее вверх ногами. Если мы сейчас перевернем эту работу, то увидим необычный узор из очень легких фигур, который Янг создал на этом изображении. Упражнение называется «Изменение света». Выберите любую сцену на открытом воздухе. Это может быть сельский или городской пейзаж, или даже натюрморт на открытом воздухе. Сфотографируйте эту сцену, когда утром восходит солнце. Снимайте эту же сцену с двухчасовым интервалом в течение дня. Позже сравните ваши фотографии. Посмотрите, как сцена становится светлее и темнее в течение дня. И обратите внимание, как светлые участки и тени меняются по мере движения солнца. Ричард Пионк расположил свою студию живописи вокруг источника света. Он предпочитает работать при постоянном дневном освещении, чтобы освещение выглядело естественным, как солнечный свет сверху, он загородил нижнюю часть окна. Наличие единственного источника света придает его работам дополнительное напряжение. В его студии темно за исключением потока света через окно, поэтому светлые участки и тени становятся интенсивными. Для художника свет имеет первостепенное значение, и тут неважно, он работает с натюрмортом или же с фигурой. Свет и много цвета – вот что придает картине фокус, говорит Пионк. В натюрморте я могу все это выложить двумя коричневыми оттенками, сначала развивая, а затем ставлю акцент, который может быть персиком около центра. На последних этапах, когда я пишу работу, я использую свет и много цвета. Теперь портрет по шагам. Шаг первый. Художник использует один источник света для освещения своей модели, поэтому он может разделить объект на светлую и темную стороны. Он начинает с того, что отмечает углем основные формы и теневые области. Второй шаг. Своими первыми пастельными тонами он выделяет светлые и темные участки лица и волос. Иначе говоря, он разбирается с большими массами. Третий шаг. Он усиливает цвета и уточняет формы, но все еще работает с большими крупными областями. На протяжении всего времени, когда он пишет этот портрет,
а пастелью мы говорим рисует портрет, нам очевидно, что свет падает на модель слева. И четвертый заключительный шаг. На заключительном этапе Пионг продолжает совершенствовать цвета и формы, и его законченный портрет выглядит реалистичным и цельным благодаря первичной задумке расположения света и тени. Смотрим еще несколько работ Ричарда Пионка. Здесь и пастель, и масло. Итак, посмотрим, что написано о этом прекрасном натюрморте с китайской вазой. Как и во всех его работах, единственный источник света. Здесь он в левом верхнем углу. Посмотрите, где художник подчеркнул фокус этой картины. Мы еще это называем акцентом за счет яркого блика на светлой вазе. Натюрморт справа внизу, лук и латунь, масло. И эта простая композиция становится привлекательной благодаря эффектному освещению. Поскольку весь фон темный, столешница выскакивает перед зрителем. Интенсивные блики и темные тени делают лук интересным, а горшок привлекает наше внимание рефлексами на своей поверхности. Натюрморт справа наверху, розовые розы, масло. Благодаря контрасту с темным фоном стеклянная ваза и розы становятся еще более яркими. В этом развороте картины художницы Пэт Махони рисуем в нужное время. Художница будет ждать несколько дней, пока свет станет подходящим для картины. Ее интересует не сам предмет, а скорее тайна, создаваемая ярким светом и тенями, падающими на предмет. В течение многих лет излюбленным сюжетом этой художницы являются архитектурные фасады. Позже она переехала за город и стала писать пейзажи. Несмотря на то, что сюжеты разные, ее по-прежнему волнует диалог света и тени. Она пишет пейзажи на пленэре. Для создания наиболее эффектных теней она ищет объекты рано утром или поздно вечером. Художница считает, что зима – лучшее время для наиболее контрастной драматичной работы, потому что в это время солнце находится ниже всего на небе. В развороте слева окна, акварель и гуашь. Первый шаг, определив основные формы своей композиции, Махони начинает с акварельных размывок светлых основных цветов. На втором шаге видно, как она уплотняет основные массы своей работы. Ну и на третьем шаге она уже непрозрачной гуашью прописывает светлые стороны, светлые части композиции. И как вы видите, то, что она подготовила до этого, просвечивается, то есть куски не записаны, и возникает такая игра между прозрачной акварелью и непрозрачной гуашью. В развороте справа этапы работы маслом. Художница начинает свои картины с нанесения очень насыщенных прозрачных цветов от среднего до темного оттенка. Затем, раскрывая отношения в картине, она возвращает некоторым из этих форм светлые оттенки с помощью непрозрачной краски. Слева вверху Пэт Махони, масло. В пейзажах
Она также уделяет внимание драматическому освещению, поскольку передний план и фон находятся в тени, центр композиции представляет собой серию диагональных полос света. Работа слева внизу. Художница ждала несколько дней, чтобы запечатлеть это здание в том освещении, которое ей нужно, чтобы тени были длинные. И был такой вертикальный ритм теней. Справа вверху снова акварель и гуашь. То, что не позволяет быть этой симметричной композиции статичной и плоской, это интересное расположение теней. Выбрав максимально интересное освещение, можно превратить и даже простой предмет в интригующую картину. Справа внизу масло. Эта работа по тону не очень насыщенная. Здесь работа в балансе, нет самых светлых, нет слишком темных, без крайних контрастов. Художник планирует свои работы как абстрактные формы света и тени. Райт говорит, когда я ставлю натюрморты для своей работы, я выбираю те предметы, которые имеют различные формы и текстуры. Далее говорится о том, что художник исходит из стандартных, из классических канонов ведения работы акварелью. Он начинает от самых светлых и заканчивает самыми темными. Рассмотрим этапы его акварели. Шаг первый. Художник начинает с очень точного карандашного рисунка, на котором изображены все фигуры и большинство деталей. Второй шаг. Художник прописывает самые светлые части работы. Особенно трепетно относится ко всему, что будет самым светлым. Но сразу определяет, где будут у него области темные, а где, следовательно, светлые. Третий шаг. Он добавляет больше цветов и усиливает те, которые уже есть. Четвертый шаг. Художник работает над всей своей картиной одновременно, стараясь, чтобы вся картина двигалась в одном и том же темпе. Пятый, заключительный шаг. На последнем этапе он добавляет самые темные оттенки, и с отдельных кусков цвета получается целостная картина. Натюрморт слева вверху. На этой работе источник света особенно очевиден. Самые светлые пятна расположены вверху слева, а самые темные тени, падающие, внизу справа. В работе есть напряжение, которого не было бы, если бы не было такого контраста по тону между задним планом и передним. Справа вверху натюрморт называется «Под цветущей вишней». Насколько мягко написан этот натюрморт, белое на белом, большой диапазон оттенков скатерти от серо-голубых теней до чистого белого цвета, освещенной солнцем ткани. Натюрморт справа внизу, в центре композиции падающая тень. Чудесный узор, созданный лучами солнца на фоне срезанных цветов. Даже без изображения самих цветов картина имела бы жизненную композицию только благодаря формам теней. Конец 3 главы. Буду очень признательна за лайк, комментарий
и подписку. До встречи на моем канале.